Всем привет! Мы снова на нашей дачной стройке. Как видите, баня у нас уже покрашена, но перед этим мы еще успели установить входную дверь, а также начать нашу террасу. И сейчас подробно, как все это было по порядку. Текс, заказали мы входную дверь сюда, в баню. Дверь будет железная, поставим, более-менее нормальную. Заказали ее в зеленом магазине. Приехали мы, значит, с утра ждать. Сказали, ждите с утра до вечера. Приехали, в общем, с утра. Сейчас уже 4-й час, дверей до сих пор нет. Ну и мы между делом решили сделать здесь вот такую вот конструкцию, в общем. Лесенка уже была. И теперь можно сюда спокойно подниматься. Это, скажем так, начало нашей открытой террасы будет. То есть из досочек. Сейчас я тут... Оп. Снизу сначала идет досочка сотка 100 на 50. Она идет ребром. Их у нас там 4 штуки. 1, 2, 3, 4. Вот. На таких скобочках она у нас зафиксирована, в уровень сделана. Дальше идут... Дальше у нас идет Лена. Дальше у нас идут досочки 150 на 50 уже вдоль. 4 штучки. Хотел сначала сделать 150 ребром, но возник нюанс. Вот здесь, в этом месте, их не прислонить полностью торцом из-за того, что сделана сетка. Сетку бы иначе помяли, поэтому пришлось сделать вот таким вот пирогом. И дальше уже сверху дюймовочка через одинаковые расстояния. Так вот раз ее все прикрутили на саморезике. Сделали через одинаковое расстояние, чтобы смотрелось это нормально. И все это дело обработали антисептиком зеленым. То есть сначала все обработали, потом прикрутили. Единственное, что вот здесь вот крайчики у нас остались. Мы не знали, какая длина будет, в общем. Это потом все равно все закроется и будет все нормально. Ну и заодно дальше мы ждали, так и не дождались еще дверь. И сделали в итоге... фокус бы найти. Дошили мы имитацию под самое стропило. Пришлось досточки вдоль пилить. Ну и в итоге вот с обеих сторон бани подшили под стропило имитацию. Дальше уже там от нее пойдет подшивка от этих вот свесов, карнизов, как они правильно. Так что вот такие дела. Работы эти не снимали, думали, что что тут особенного, все равно ничего нету. И решили не снимать. Вот так вот просто показали, как оно у нас теперь выглядит. Пока что все. Ждем дверь дальше. Сейчас я буду грунтовать стены под покраску. Взяли вот такое ведро грунтовочки. Написана какая-то высокоэффективная биозащитная грунтовка для красок каких-то там. Вот такая штуковина, мало ли вдруг запомнить, по крайней мере, что это такое. Нужно сверху еще посмотреть. Угу. Вот, свеженькая, по дате выбрал самую свежую. И будем ее пробовать наносить вот при помощи этой штуки, которой я обычно антисептиком все покрываю. Вроде бы грунтовочка довольно-таки жидкая. Должна как раз этим приспособлением нормально распыляться. Сейчас буду пробовать. Выглядит она как молоко. Вот такой незамысловатый процесс. В принципе, вообще ничего сложного, казалось, тут нет. Еще, в общем-то, проще, чем антисептиком. Расход написано где-то 1 литр на 10 квадратных метров. У меня здесь как раз примерно столько.
То есть там на 10-11 квадратных метров. Как раз здесь около 11, по-моему, получается. Так что, в принципе, вот один баллончик на эту стеночку и ушел. Сейчас буду дальше этим заниматься. А ложится она, я даже не знаю, как тут показать. Такая влажная поверхность становится. Наверное, она впитываться должна. Я так понимаю, что высыхать и все. Она там написана с какими-то защитными свойствами еще. То есть как самостоятельными защитными она не обладает, но типа того, что действует немножко и как антисептик. То есть пока не покрасим, я думаю, что будет то, что надо. Закончил я грунтовку стен под покраску. Все полностью. Ну, ее и не видно, она, в общем-то, высыхает, впитывается, и ее становится не видно, но при этом стена такая немножко как будто бы липкая. И очень сильно липнут пальцы друг к другу от нее, когда она начинает высыхать. Ну, видимо, она и нужна для того, чтобы к ней лучше краска ложилась, я так понимаю. Ну, это в первую очередь, чтобы краска дольше жила. И сейчас покажу, что у меня осталось от ведра 9-килограммового. Вот столько. То есть тут буквально, не знаю как. Я думаю, что максимум 1,5 литра. У нее расход... Так, вот у нее вес 9 килограмм. Угу. А расход где-то тут... О, ну, я уже снимал, но не важно. Короче, не хочет фокус делать. Вот до 90 квадратных метров. Это по строганной поверхности, как раз вот по нашим этим досочкам строганным, получается, по имитации. Поливал я обильно. Сначала первую стенку там на фронтоне сделал так, ну, скажем, пробную. Не знал, какой расход, как оно вообще пойдет. В итоге поливал довольно-таки обильно, так что прям текло по стене. Вот это вот белесая такая жидкость. Ну, в итоге следов никаких не остается, она вся впитывается. Равномерным слоем, я так понимаю, пропитывает поверхность досочек. Вот, в итоге я вот эту стенку на второй раз еще прошелся. Дальше уже можно будет заниматься покраской, но перед этим у нас еще вот тут с дверями. Со вчерашнего дня до сих пор вопрос не решен. Привезли нам двери. Двери оказались не того размера. В общем, там целая кутерьма. Будем пробовать их поменять. Из-за ряда непонятных случайностей выбирали вроде правильную, все было правильно, в итоге привезли нам неправильную. Вот, пока будем разбираться с дверью. Хотели сегодня ее ставить, но, видимо, будем ждать. Привезли нам наконец-то дверь. Вот мы тут ее начинаем ставить. Коробка у нее оказалась пустой. Вот тут вот как бы, посмотрите. И мы ее утепляем каменной ватой, чтобы ничего не промерзало. В общем, проложили мы весь контур ватой каменной. Полностью весь, все. По всему периметру. И далее мы делаем вот такие пластины. Одна сторона на болт устанавливается на эти крепежи на стандартные, а другая сторона будет крепиться к корпусу. Имеется в виду к самому каркасу уже основному строения. Ну, где-то, то есть на толстую доску. Тем более, что они у нас двойные, чтобы максимально крепко все было. Вот. А без тех пластин получалось, что отверстие крепежа попадало как раз между бруском для винзазора и каркасом, то есть крепежа бы нормального не было. А так за счет пластин она будет очень все крепко и надежно стоять. Сами пластины сделаны из металла двойки, просто напилены и по месту уже насверлены отверстия. Все они у меня там лежат, заготовочки.
Все остальные, всего 6 штук. Как раз в 6 местах крепления это все будет установлено. Вот и все, установили мы дверь. Такая черненькая, немножко сероватая. Как раз будет в цвет нашей крыши. Пленочку снимем, чтобы она, так сказать, не эта самая дверь не портила. Тут потом прикроем чем-нибудь, но вот эту пленку нужно снимать, иначе она на солнце начнет портиться и будет прилипать к дверям, будет очень некрасиво, и потом ее сложно снимать будет. Текс. Вот она у нас. Такая дверка. Ой, ее ветром прямо у меня открывает. Так. Заглушечки надо поставить. Куда-то их унесли. Не знаю куда. Будем искать. А внутри пленку пока оставим. Тут будет прикрыто, по крайней мере, от всяких этих повреждений лишних. В принципе, все. Вот оно плотненько село. За счет этих скоб теперь оно стоит очень крепко. Иначе вот оно попадало как раз между имитацией и этим, и брусом. То есть вообще бы не держалось никак. А на этих скобах зато теперь прям никуда ничего не шатается. Бабах. Все закрывается отлично. Замочки работают, все хорошо. Вот, дверку в зеленом магазине купили. Итак, мы сделали настил под крылечко, прогрунтовали наши стены, установили входную дверь и теперь начинаем красить. Оп, вот она и готова покраска. Окрасили мы баньку вот такой вот краской. Тут написано антисептик для деревянных фасадов. Ну, в общем, на самом деле это краска. И она очень густая, прям как густая сметана. Мы даже не ожидали, что она настолько будет плотная. Вот, цвет вот называется так. Q452. Сразу не доперли даже, где он написан. Тут красное на красном. Вот нам сколирована она. Она изначально идет прозрачная. Ну, специально для колировки яркие цвета. И вот такое ведро. Получается, нам его почти хватило на 2 раза покрасить нашу баню. Баня у нас получается примерно 75 квадратных метров стены. Ну, здесь 9 литров. По идее, ее должно хватать на 100 квадратных метров. Но вот на 1 раз или на 2, короче говоря, непонятно. Потому что мы покрасили сначала 1 раз. И у нас осталось еще почти пол ведра. Ну и решили начать 2-й раз. И на 2-й раз получается, что оно очень плотно ложится. То есть не видно уже ни древесину. После 1-го раза еще древесина где-то просвечивала. На 2-й раз оно вот все таким вот плотным слоем закрывается. И после высыхания она становится как будто немножко такой тянущейся, как какой-то резиновой. В общем, очень плотное покрытие. Написано, до 20 лет должно защищать. Так что, надеюсь, прослужит. Так она у нас теперь выглядит, наша банька. Такие вот серо-синие стеночки. Это уже на 2 раза покрашено. Все, сверху вниз, снизу вверх. Эта стеночка тоже на 2 раза покрашена. Вот так. Там у нас солнышко светит. Сейчас с другой стороны. А здесь вот она покрашена в 1 раз. Только 2 нижние досочки в 2, и сразу заметна разница.
Так что тут еще будем докрашивать. У нас просто не хватило уже краски немножко. А вот это тоже еще не докрашено. Низ вот видно, что покрашен 2 раза. Оставили это на другой раз. Так что на этом все. Пока. Заканчиваем. Пока.